Добрый день, дорогие друзья! Сегодня в гостях у канала «Кофе со вкусом Чернобыля» Петр Хмель, который на период апреля 1986 года был начальником караула ВПЧ-2. Но у меня сначала вопрос. Петр, почему пожарные? Как вот привлекло вас на борьбу с огнем? Привлекло меня, потому что работал отец в пожарной охране ППЧ-17, это по охране Чернобыльского района, и брат был начальником инспекции. То есть вы Родом у нас отсюда как же? династия, будем говорить. Ну вот пришел с армии, поработал в Чернобыльском монтажном участке, потом, как говорят, наполегали, чтобы я был пожежником. Прям такие наполегали. Да, чтобы династия, Сохранять все, династию, да. Поступил в Черкасское пожарное училище, сначала в Вашингтонские на годичные курсы, а потом из Вашингтона на Черкасы. Вот. Закончил заочно Черкасское пожарное училище. Вот. Уже работал я сначала инструктором. Вот. Потом товарищ, который был начальником караула, ушел в отпуск. И меня поставили начальником караула, временно виконувати обов'язки. На тот момент у нас учение было. Перша турбина, это перший блок. Поприезжали нас с Москвы, из Киева, проводили это учение. Ну, как молодой, я как-то так переживал это все. В каком году? Ну, там расстановка средств сил, надо, машина приехала, в СВПЧ-6, приехала Чернобыль, приехала Полесье. Надо расставить так машины, как согласно нашего плана. Вот. Ну, приехали машины, расставляли, тут ходило наше руководство, смотрели. Приехал в Телятников, посмотрел, он уже назначается начальником штаба пожаротушения, потому что я ему передаю. Ну, провели занятия, вроде и так было нормально. Но потом в 4 часа вечера, собрали нас всех ВПЧ-2 по разборке этого учения. Ну, так вроде сказали, все хорошо. Вот. Ну, поднял один москвич меня, полковник, я фамилию забыл, спрашиваю, кто начальник караула был. Ну, и сам думаю, мабуть, погонять. Вот. Ну, я підіймаюся, говорю, виконуючий обов'язки начальник караула такой-то, такой-то. Ви вже не виконуючий, ви вже настоящий начальник караула. Щоб попасть в начальник караула для нас, офіцерів, це було непрестижно. Ну, це з людьми робота треба, заняття проводити. Це було, як говорять, іспитання. Вот проштрафился, вот начальником караула. Это сутки, потом конспекты готовишь. Ну то есть такая работа больше административная. Административная, и все знать треба, атомную, знать, управление строительством, там стройка. Ну, никто не хотел вообще идти начальником караула. Ну, как, не прикажешь руководству. Тут сразу наказ подготовили. Ну, назначили начальником караула ВПЧ-2 першого. И так с 83 года. То есть, Я по сути по дела, 86, да, кстати, по 86 я был начальником караула. Постоянно я принимал у правика дежурство. Мы с правиком покойным дружили вместе, потому что у нас зобовязывалось такое, я его принимаю дежурство. Вот у нас были с ним очень хорошие дружеские отношения, мы друг другу помогали. Друг другу подсказывали, и вместе дружили, иногда в кафе ходили, иногда так себе спілкувались с ним. Ну, такой случай был у нас, что оно, может, не для информации, но ехали мы 9 мая, как говорится, жениться. И он не знал, что я, и я не знал он. Встречаемся. Кто из вас жениться ехал? Я и он. А только не знали, кто когда. Куда ехали жениться? Я ехал в Мироновку, в Сваты, а он ехал туда, на Черкащину. И мы встретились возле Обухова. Там есть ресторан «Пролесок». Что-то мы ехали, остановились, там водички, подъезжая, тоже машина. Приходит правик.
Говорю, ты что, жениться еду? Я тоже жениться еду. Ну, сват или как там. Ну, сели понемножку так, водички попили. Что, не будем жениться? Да, не будем. Опа-на. Давай текать. Не поедем, и все. Родители, вы что, ребята, проехали с Припяти сюда за Киев 200 километров. Тут осталось одному 100, а мне 70 километров. Вы что? Вас гости там ждут? Да. Крутились, ну, уговорили нас. Поехали. Он на Черкащ, Золотоношу, а я уже на Мироновку. Вот. А что ж передумали? А что ты знаешь? Да не знаю, что-то расслабились. Вот. Так что у нас вот это был такой с ним такой случай. И мы постоянно так сюда на свадьбе были, что сначала в его, потом меня. Вот. Ну, служба такая. Вот и что меня связало с пожарной охраной. Потому что папа покойный работал, и брат начальником инспекции Чернобыльского района. Ну, такая вроде вся династия. А персонал у вас был в основном местный? Персонал был почти из Беларуси, были ребята, местные были. Вот, потому что никто в пожарную охрану, никто не хотел идти. Ну, не престижно, говорю, зарплата маленькая. Ездили, после суток сменялись, ездили по Беларуси, искали себе ребят. Особенно вот этот раз в май месяц ребята звільнялись с армии осенью. Каждый шукал себе за комплект. А, то есть у вас в основном как служба проходила? Да, ну, никто не хотел, что такое 80 и 90 рублей тогда. Ну, для молодых. Ну, и престиж. Сейчас престиж. О, пожарно. А тогда это вы что? Да. Если вы В так. Советском Союзе это Ну, никто не поважал. Будем особо, так говорити. да. Никто не поважав пожарну охрану, то без води, то без шлангів приїхали. Відсказки. Всі були сказані слова не в хорошу сторону. О, помню, и грабли с плечи получал, и вилками по спине были. Вот. Так что мы сами себе комплектовали, себе караул каждый. Приезжали ребята с армии, приходили, там десанты, морская пехота, там приезжали в Киев, комиссию не проходит, в милиции идет. Комиссию прямо настолько строго? Строго было, то перегородка где-то, то еще что-то. Милицию берут, пожарную охрану нет, потому что треба дышать кислородными баллончиками. Вот это шукали таких самых ребят, ну, здоровых. Ну, у меня был караул, такие бойцы уже не молодые, уже старше за меня, мне было тогда 25 років, было и 30-32, ребята, такі, мужики были такие пройденные, прошли командир отделения Дударенко был, у меня он прошел Луганск, потом еще командир отделения был такой, Козленко, сейчас спокойный, он тоже пожарной охраны давно работал, водителями уже старые, не старые, по 35, уже проработали, знали, ну там пару бойцов было таких молодых у меня. А что значит прошел Луганск? Ну, он там жил, потом перевелся сюда. Просто в нынешних реалиях это... Ну, тогда еще в Советском Союзе, тогда перевелся, тут квартиры давали. Вот. Так что он переехал. Кстати, как снабжали квартирами? Ну, нам пожарных? по договору в год давали 5 квартир. То есть хотя бы этим можно было привлечь? Да, ну, там была своя очередь. Директор Брюханов молодец. Вот. Нас, телятников, будем говорить прямо покойно, я не буду ее обсуждать. Он иногда у меня говорит, не заслужили квартиру. Кто-то опоздал, кто где-то еще где-то. Ну, было немного у нас такие скандалы, ну, потом добивались, люди получали квартиры. Слишком административен был, да? Да, он такой был у нас жесткий. Ну, може, і сторони він і прав був, що жорсткий був. От. Принципові. Он конспекты проверял у нас, сам вычитывал, поправлял конспекты. У нас, когда мы готовили на дежурство, то мы писали конспекты, там тактика, профилактика. Вот, писали, сидели. Теории какой-то. Да, теорию, то выезжали на управление строительства, або проводить занятия, або там на атомную выезжали, так, тактически провели занятия, посмотрели, как это все
А какие-то огневые учения у вас были? Ну, огневой был, когда я был огневые были у меня. Приближенно к реальности. Було у нас перший теж блок, горілий марзал у нас. Вот. Это уже не Турбина, учение. это уже не учебно уже было. Вот, помню, с правиком я приехал перший, потом правик. Это в каком году? Это будет 83-й год или 84-й. Ага. Вот. Вот, тоже так, приехали, я тогда наши потушили, потом приехала 6-я часть в составе караула правика, вот тогда работал в городской части. Да, помощь нуждается. Вот, тут нам надо было по лестнице такая металлическая, надо было пролезть с противогазом. Ну, не могли пролезть, потому что лестница была полукруглая, так, а противогазом мешал нам. Вот, ну, мы взяли с ним огнетушители маленькие, собой туда, там турбина был, трубопровод, раз, мы ее потушили, спустились, все, вниз, переговорили, все, Киев я передал информацию. Потом как-то вечером звонит диспетчер. Владимира Петровича забрали с температурой в больницу. Вот. Я как-то так, какая причина? Ну, почувствую под вечером я тоже что-то так, температура как-то так, слабость. Вот. Тоже на другой день обратился, дали больничный, написали ОРЗ. Вот. Ну, там 2 дня на больничном, прошло это все, и обратно на дежурство заступили. И каждый выполнил свою задачу, ну, когда Продуло на крыше. Да, вроде там протянуло или как там, или воды холодной выпили, ну, тут уже разные причины. А потом же после аварии, конечно, мы уже и тогда, Миша, облучились. Никто нам не подсказывает, особенно у нас занятия этим никто не проводил. То есть по радиационной безопасности вообще ничего? Никто ничего у нас. Странно, вроде как... Там... Ну, такое как учебников у нас таких не было, чтобы проводить. Ну, особенно трубопроводы с маслом, кабеля, что горели. Вот это ж на чем что-то, смола там где-то загорится, где-то что-то. А такие по радиоактивной безопасности. Так рассказывали так, ну а как вести себя, как его там принимать, тушение пожара. То такое надо... О вредном воздействии. Да, у нас и такой спецодежды не было. Обычно пожарная спецодежда. У нас начальников караула был плащ резиновый и каска, и противогаз. Все. Это все была вся наша защита. Ну, противогаз, в принципе, это хорошо. Кислород, ну, а дышать все равно уже этим нельзя, там можно легкое спалить, если радиоактивное. Не, ну противогаз угольный, он все равно... Ну, что-то, да. Ну, кстати, лучше, чем лепесток. Ну, я если вам так будем... скажу. Ну, если разобраться если так, угольный противогаз, он лучше, чем ну, лепесток. это кислород, да, я вам согласен. А лишь никто там у нас, как говорят, ну, не говорили такого, не приводили. Все у нас на кислород, у нас большинство было связано дымом. Дымозащита, подвалы, если там еще куда-то, помещение какое-то в дыму, то пользовались мы этим. Вот. А вы еще говорили, что ваше ВПЧ не, как сказать, не участвовало в инцидентах в городе. Там у нас были свои номера вызовов. Там 1, 2, 3, там куда дают нам команду, если один. Ну и дают команду только Киев нам. Если уже 6-я часть звонит, передает радиостанцию, что нужна помощь, то ближайшие расстояния это были мы. Потому что 3 километра до то мы так иногда выезжали. Вот. Ну, при мне один такой случай был. Горело общежитие, там, потом говорит, женское. Вот. Так приезжали, мы там поднимали лестницу, там
стояли на строме, будем говорить, вдруг там что-то еще надо, там бойцы, то это вообще комната загорелась, никто, людей должны спасать, но как-то так обошлось без всего этих тяжелых травм или без тяжелого такого. Вот. Может, других там кто-то был, ну, у меня вот это один. Ну, и выезжал 2 раза где-то, поселок такая Чистогаловка была, вот, такое, там, окажется, потом разобрались, что уже брат мне рассказал, что пылили дома або сарай. Парень с девушкой где-то прогуливали карты на мотоцикле и ехали, зажигали. То есть специальные поджоги были. Ну да, проиграли карты, как говорить. Ну, да, вот там и получил, я и грабли получал, и что вы не тушите, або... То есть в карты играли на поджог дома? Ну, получается, тут там уже следствие уже вело. Ну, вроде так. Кошмар. Ну, их потом поймали где-то уже под весну уже, и где-то зиму мы выезжали, там, правда, я пару раз, а то все выезжала городская часть, так, по идее, ну, и Чернобыль выезжал там, потому что это их объект, район. То есть вас там граблями за то, что вы тушили? Да, там было такое, что неправильно тушите, там, ну, медленно или как, надо разобраться, где освітлення, где 220, ну, там 308, ну, треба вести, пока воду, машину подают, а вот у вас вода кончилась, вы без воды приехали, ну, рассчитано там на 7 минут вода, и, пожалуйста, под давлением, ну, а все думают, что без воды. Тогда там выстрелят за эти... Ну да, 3 минуты, 5 Ну, под давлением, ну, все это было. Ну, это мы уже привыкли, зато никто не хотел работать и пожарную охрану. Тоже было позорище, говорят. Вот так мы служили, ну, служили у нас, пожарная часть была, ребята такие все офицеры, были такие нормальные ребята, дружно жили. Иногда там где-то какой-то день рождения или то звание, то выезжали на речку Припять, варили уху, шашлыки. Дружная команда. Да, была дружная команда, все такое так. Ну, жили дружно. Никаких там, знаете, в спину не смотрели и не высказывали. Ну, вообще, да, в команде в пожарных ты должен быть уверен, кто у тебя за спиной стоит. Да, иногда бывало, поехали там на занятия, вот, в 6-ю часть в тягазах. Ну, мне хотели, как трохи молодого лейтенанта, я можу выдышать, перекрывали шланг. Я ж вижу по стрелке давление. То давление показывает, падает, то поднимается. Значит, где-то пережали кран. Ну, я потом рассказал некогда, как надо делать. Ну, они потом уже поняли, что со мной бесполезно. Потому что кто прошел армию, вот и как-то больше относились, как-то подчиненные, ну, вот, как-то так, знаете, вы служили, я служил в армии, то как-то все по-другому было відношення. А от правик у нас був, він в армії не служив, как-то трошки його, как говорят, дедовщина. Молодой лейтенант, что ты в армии не служил. А мы-то прошли. Да, прошли. Ну, иногда я менялся с ними караулами, то они знали, как меняться. Потом правика просили, говорят, не надо, с Хмелем не меняйтесь. Я был очень строгий, очень так. Пару раз Вы знали, как с ними надо. Да, я не смотрел на их там. Они высказывали, рассказывали там. Говорю, будете слухать правика. Ну, бежали, але знаете, как потом высказывается ему. Ну, я пару раз подержу, потом они успокоились, бачу, что... Ну, такие были в нас. А так, вроде у нас коллектив был очень такой. Люди все были, каждый круг были разные там. Вот. То из Белоруссии, то из Полесска приезжали, электричка ходила, ну, приезжали на работу так. Утром сдавали приміщення, дежурство, то уборка была. Чечися, там кухня, там приміщення, где мы отдыхали, машины после пожара, или после учения вытирали, все это сдавали в всем в чистоте, в порядке и исправно. Потому что проверяли, водители между собой проверили машину. Вот так мы и Как вы служили. встретили 26-е, субботу? Вы знаете, такой случай как-то был. Я как-то рассказать его. У правика покойного друга родилась дочь в марте месяце.
Вот. Ну, говорит, Петь, подежурь за меня. У меня дочь родилась. Ну, я согласился. Ну, за себя и за его дежурство. Ну, мы же понимаем, подошли до Телятникова. Дал он добро, чтобы я, ну, понять, что дочь родила, все так надо, чтобы подменил. Да, подменило. Вот, это где-то месяц. Тогда где-то месяц, и вот моя дочка родилась. Или 22-23 год. Ну, так, что-то я так где-то. Потом мне надо было на Киев ехать. Я говорю, Володь, подежурь ты за меня. Ну, хорошо. Раз теща приехала, мама, до внучки. Хай я спокойно дома, тут на работе отдохну. Говорю, дежурь. Ну, пошли. Телятников был в отпуске. О, пошли до зама. Григорий Андреевич был замначальника части у нас такой. Дядька опытный, капитан. Жесткий был, так, по всем правилам, хорошо знал пожарную всю эту технику и профилактику. Григорий Андреевич. Да, Леоненко. Леоненко. Вот. Пришли до Григория Андреевича, ну, тоже я на Киев, хай правик за меня. Ну, ладно, идите переодевайтесь. Ну, пошли, правик в гражданскую переодевается, я его дежурю за пятницу на его, а я уже свою спецодежду. Ну, там, он конспекты дал свои, когда по микрофону диспетчер объявляет, зайдите, правильно, хмель, зайдите к заму Леоненко. Заходим. Вот я подумал, передумал, я вам не разрешаю. Я говорю, Андреевич, ну, чего? Вот придет Телятнику понедельник, вы его отпрашивались, менялись. Ну, не будем, он же виконує обов'язки. Обратно мы переодеваемся. Я в гражданку, а він заступає за свои сутки. Ну, мы сидели с ним и думаем, говорю, Володь, давай так. В 8 часов мы передаем сводку на Киев. Вот. Это 8 утра. Да, 8 утра. Вот. Я говорю, давай, я буду на вокзале. На вокзале. Ты в 8 часов передал свою фамилию. Если там никаких питаний не будет, ты дежурь. Если питания, то скажет, пришлю за мной машину до того вокзала, там 5 минут езды, ну и приеду, буду дежурить. Договорились. Ну и все. Кажется, тут нормально, ночью отдыхаем. Вот, ще пятница у нас всегда офицерский день был такой. Зашли в ресторан. Старший там Кілько, Шаврей, я, ще кто-то был. Там музыку послушал, опять там выпили водочку так себе. Ну и потом говорю, пошли до меня до дома, шампанское попьем. Раз пошли в одной стороне жили, зашли до меня, поднялись на 8-й этаж. Вот, я говорю, давайте шампанское, ну понемногу так. Выпили, по бутылке осталось. Ну все, я говорю, ребята, извините, я завтра на дежурство. Ну все, пока разошлись. Только пошел в душ, принял, так, вроде форму повесил на стульчик, сапоги поставил, чтобы уже раз, утром в душе я оделся, пошел. Тут звонок, думаю, кто-то уже среди ночи, когда стучит Юра Хилько. Говорит, Петя, пожар на Атомной. А я как-то вышел на балкон, и смотрю, такое освещение, яркое. Думаю, эти сварщиков нагнали, и 5-6 блок строили. Это такое там пламя, дым такой идет. Ну, что там? А бабах не слышали? Ну, как-то вот это я, честно говорю, как-то не понял. Ну, дом, видимо, вот как-то так дальше стоял, ну, я там, может, в душе было такое. 7 минут там делал. Вот. Тут я говорю, хорошо, машина внизу. Я хватаю бутылку шампанского, то не допитаю. Шоколадка еще лежала. На ходу одеваюсь, садись в УАЗик, говорю, давай шампанского. Да ты что, комиссия? Да, что там комиссия? Что там шампанское было? Ну, я выпил себе шампанское себе сам. Шоколадом закусил, что там. Приехали, бутылку выставили там. Приехал уже Григорий Андреевич был, говорит, Петро Ильич, крыша мазала твоя, вот экипаж с 3-го караула. Вот. Езжай туда и сделаешь разведку. И будешь там на месте, крыша мазала по ряду А. Вот со мной поехал Легун, водитель Сахару.
еще 2 бойца. Значит, я так вспоминаю. Вот А забываю. Бравик уже был. Бравик уже был там уже. Вот. Когда я поднялся на крышу Мазала, на радиостанції, вони дуже сильно шумели от цього звука. Я думаю, вышел на связь с Правиком, как-то так, перерывисто было. Я говорю, обстановка как? А он говорит, бережи людей. Как бережи? И все, на этом у нас связь, такая радиация уже оборвала, все. Ну, бачу, крыша Мазал такими кусками рахфита. Там пламя такое, ну, смола была, крыша полита смолой, ну, там кто-то. Мы-то это пламя понемногу сбивали, потому что это, если бы ветер был такой сильный, то, конечно, оно перекинуло, ну, такая высота между третьим. Да, я знаю. Оно перекинулось бы, пошло бы на третий было. Вот, когда начало, стою, что-то... Тушили водой, да? Заливали? Да, водой заливали, тому що тут уже пена, тут можна було і пеною, але так побачили, що можна. Вот. Тут кто-то подбегает ко мне, воды хочется? Я говорю, да, на таблетку, в каске стоишь, и стакан воды. Я говорю, давай, как-то тоже немножко что-то, да, жажда такое было. Я пью таблетку, стакан водой запиваю, отдаю. Тут думаю, ты еще попрошу воды. Я говорю, нету. Кто был, до тех пор я не могу и узнать. И даже не спросили, какую таблетку? И не спросили, какую. Что-то такое, знаете, было все направление на те очаг, потому что передо мной так, как вот фонарь, очаг такой, как свеча. Оно, понятие было, что это вроде горит оно, оказывается, такая температура была. Свечение было. Свечение просто такое, да. И как-то так, и вижу потом так, ну нету, так нету, что там. То один говорит, мне плохо, один говорит, мне тошнота. Говорю, понемногу спускайтесь вниз, вроде пламя сбили, вижу, как по крыше и шел, и крыша так мазала, играла. Потому что такие дырки были, если там по фотографии, то видно такими кусочками, там, Ферма проваленная. да, вот она играла. Думаю, ребята, осторожно. И как-то самому до ума не доходило. Ну, Петр Григорьевич, остановись, куда ты идешь. Ну, остановился, думаю, нет, туда можно провалиться и все. Ну, понемногу ребята так спускались, так, 4 человека. Где-то без 15-6 я спустился вниз. Одно скоро забрал, водитель доклады. Второй говорит, мне тоже вызывай скорую. Я говорю, по радиостанции прошу, дайте замену. Замена будет, потом по радиостанции замены не будет, пока держитесь сами. Вот. Тут 6 часов приезжая лейтенант Давиденко и Дочко. Вот, приехали менять. Потом команда «Отбой нам всем». И мы собрались и уехали с места, потому что я туда пешочком пришелся на БК-1, не пропускается. До Мазала, да? Да, до Мазала, так прошелся. А на Мазал поднимались по штатной лестнице? Да, по штатной лестнице, которая предположена. Ну, конечно, она неудобна. Ну, да. Треба 2 рукава, ну, бойцы несли, а трубопровод был у нас, посоединиться и все. Запитывались сверху. От системы пожаротушения станции? От гидранта, да, от гидранта. Запитались, машина подключилась, мы от машины и уже пошло. Вот, как добраться на БК-1, попал в подміщення, там треба прийняти душ. Помився. Хотел, думаю, пойду в форму. Ага, не пропускает. Извините. Да, это там на посту стоит, которая нет, и все. Идите сапоги сполоснять. Пошел сапоги сполоснул. Нет. Она как-то раз, я кто прошел. Думаю, нема де роздіватися, у мене шкафчик на... Не всіх шкафчики були, ну, то всі, хто, ну, как-то мы начальник караулу, мы туда не ходили. Вот, еще у меня остался шкафчик, когда я еще был инструктором. Вот. Пришел туда, вот, увидел отца. Говорю, а ты что сюда приехал? Это же не твоя зона, это же наша. Не, нас вызвали
через Киев дали в Косівку, что мы ехали. Ну, а потом, ну как, я говорю, отец, я ж не знаю, ты до дома, я что тут, мы же будем. Ну, встретимся дома в деревне. Я говорю, хорошо, ну так, все нормально, нормально. Ну, думаю, что такая слабость у меня, что-то так. Думаю, пойду проверю давление. Зашел, она так что-то посмотрела, померила. Ну, идите посидеть немножко. Ну, вышел, и все. Я потом, говорят, очнулся в МСШ 126 на кровати. Потеряли сознание. Да, оказывается, вез меня земляк с моей деревни, на скорой работал. Сережа была тоже покойный. Вот. Он рассказывал мне, как ты лежал под стенкой, а я, говорю, посмотрел, это, кричу, это мой земляк с моего села, да еще какие-то родственник, говорит. Он меня под руки в скорую затащил, привез сам. И никого не просил там, чтобы помочь ему. Вот. Стою, бачу, 2 капельницы. Не пойму. Подходит правик, говорит, хватит лежать. Я говорю, Володя, ну извини, ну как я? Я говорю, честное слово, туалет хочу. По-легкому. Ну давай, поднимай. Я говорю, да первый раз те капельницы, что я там... Давай, поднимайся. Ну как ты меня поднял? Зайти в туалет, а туалет узкие двери тогда сейчас. Зайти не могу. Вон даже капельницы. Ну как-нибудь. Сходили. Вот. Лег на кровать. Вот. Ну что, ну, говорю, будем лежать пока, говорит. Ну, вдруг, если что-то случится, то, говорит, там или магнитофон лежит, там и там-то. У нас сауна была, там, если что, заберешь магнитофон. Вот. Я говорю, хорошо. Вот. Потом приходит врач молодой, с списком и называет фамилии. У нас, мама, человек 6-7 лежало в палате. И называю фамилию. Есть такое? Есть. С вещами на выход. С вещами на выход. Что у нас 2-3 человек. Остальные куда? Тут приехал брат, приехал начальник инспекции Иванко Кибінок, старший батько его, привез нам кислого молока, там, кисляка, это все. Пить, хлопцы, выгонять радиацию. Да, оно пьешь, оно обратно. Пьешь. Пейте, вам говорю. Куда? Ну, у нас автобус и на Борисполь. Приехали на Борисполь. Вот ваш самолет. Самолет нас не пускают. Так уже где-то часа 4, уже трошки как-то так прохладно. Еще дождик такой-то такий. Это утром уже? Да, уже под вечер уже. 27-го, да? Да, 27-го уже что-то там. Ну, не пускают, так, ну что там, сидим. Там, ну, оказывается, потом выяснили, первый экипаж отказался нас везти в Москву. Оба-на. Все так, информация, те не я там передали. Ну, потом показывали, искали те экипаж другой. Прилетает нас в Внуково, тогда что в Москве я не знал, хоть и служил в Москве 2 года. Вот. Стоит Икарус, заходим Икарус, большой автобус красный. Бачу, сидушки все накрытые в клеенке. Ну, вы же грязные. Ну, ужасно. Да. Ну, кто там, нас проверяли, нас никто же не проверял. Ну, привезли в 6-ю клинику, вот. Потом уже по словам. Приходит с нами старшая медсестра с всеми с бумагами. Пошла туда, ей, кажется, выгнали, говорит, мы людей ждем из... Кто-то сказал, что с Припяти. Говорит, идите отсюда, сейчас людей привезут с Чернобыля. Пока это все разъяснили, рассказали, что мы Чернобыльская атомная электростанция, не с Припяти, все с Припяти, они говорят Чернобыль, все говорят с Припяти. Как? А потом давай в нас через душ, и сода, и мыло, и порошок. Так понатирали, помню, покойным правиком, что ж кровь шла. Особенно лоб и грудь, что-то было так. Вот. Сидим, промились, махнул на нас рукой. Ну, давайте одежду. Нема одежды, дали нам женские рубашки.
Ночнушки. Типа Да. до пят. Все. Ну, оделись, будем где-то в палате. Тут что-то там, его отдельно, у меня отдельно, что-то такое, как-то такое замурчение, так это тошнота, слабость такая. Ну, привели в палату, положили. Лежали по отдельности. Лежали по отдельности. Мы не знали, кто где что лежит. Так с атомщиков, я помню, там где-то уже потом по рассказу, что они где-то по коридору, там до друга заходили, а не письма, написал что-то письмо, и так, отдал сестре, и так, ни письма, ни ответа, где родители, где, вот. Никто ничего не знал. Ну, и потом пошла борьба за выживание здоровья. Вот врач говорит, что тебе такой загар, ты на небелі, уже тут і двоих нашли, что на пожаре не было. Я говорю, да я говорю, так и так. Да, вы не были, у вас загар такой-то, вы где-то отдыхали. Да, такой был, Саша. Я говорю, да не может быть. Ну, анализы крови покажут. Ну, и показали. Показали, ну, тогда, извините, я говорю, ну. Говорять, може ви випивші були, може ви п'яні були, починають такі провокаційні. Я говорю, знаєте, якщо я був випивший був, так я вам сказав, якщо не пивший. Думаю, зараз вам скажу, що я там випив того шампанського, а це вже сутки вже пройшло. От. Ну, що там, так, як-то так сказав, извини, ну, неудобно, я говорю. От. Ну, і потім в палаті, там вже обмін крові, там донорські, потім очистка крови було, без сознання. Лежиш, куди везуть, куди привезли. Лежиш, куди не випускають, на коридор не випускають, газети старі давали. Там что-то спроси, там одна врачиха говорит, никто я ничего не знаю, я сам пообщалась и ушла. И хопа на замок. Дверь щелк. Приходили тогда ще КГБисти, давай пишите, які ви команди давали, які рукава, хто з вами був, які стволи були. Это почти месяц ходили. То есть пока лежали там? Да, вот тут такое, ты заставили, а может його так треба написати. Я говорю, я безграмотно. Пишу, що я знаю, але я пишу грамотно. От. Деякі я вказівку давав, які рукава, а більше що писати не буду. І цей місяць вони в такому состоянии допрашивали. Я где-то читал, что КГБшники, невзирая на состояние тех, кто лежал в 6-й клинике, даже получали указания. А, это, по-моему, во 2-м томе документов КГБ, что пока еще может говорить. Да, допрашивали. Быстренько допросить. Допросить и добьем. Да, а там уже... Пока лежить будет или не будет. Тут уже... Вытрясите все, что знали. Да. Вот. Ну, как-то бесчеловечно, я бы сказал. Ну, бесчеловечно, ну, все же боялись, никто ничего. Мы не знали, что там учения проводили, ну, нам никто этого... В смысле испытания эти? Да, испытания. Можно привыкаешь, ну, по рассказу, сколько там фильмов смотришь, то все говорят, что проводили испытания. А на самой станции вас кто-то встречал или вы сами уже сразу туда поехали? Сами уже были, знали номера машины, эти прапорщики военные нас пропускали. Мы на пожар, они нас пропустили. Обычно, когда у нас пожар, то звонит нас диспетчер, чтобы больше на пожар. В самом машзале кто-то из ваших был? Или у вас была только крыша? У меня только крыша, все. Только была крыша была. То есть, если я правильно понял, вы были крыша машзала, да. а правик был с северной стороны. Ну все, это там, разведка. Был, да, это вся разведка. Это начальник КРУ всегда идет разведку, потом дає там вказівки, доповідає руководителю пожаротушения. Вот. Тот уже принимает уже меры какие-то, куда направить какую-то большую часть пожарных или там автомобилей, или там вот это. А то есть в самой клинике вы уже с правиком не общались? Рассоединили, он только написал мне 9 мая записку,
Петя поздравляет Днем Победы. Вот если будешь дома там, то заберешь мои вещи. Вот, я ему тоже написал обратно, то поздравляю, и врачихе даю. И больше этого врача я не видел. Я написал, была там медсестра, написал записку, отдал ей. Потом как-то я узнал, что она шла через КП, проверять, то нашли это мое письмо, и сразу тут уволили. Ну, такие случаи были. Ну, понятно, да. Мы То есть- никакой информации не знали. Принесла нам врач-окулист, принесла газету «Известия», и там фотографии. 6 фотографов было пожежников. Пришла она мне так: вы знаете этих ребят? То есть 6, которые уже... Да, уже, мы не знали, там, 11-12 мая ребята, мы не, нам общения не было ни с кем. Все, лежишь палата, так, Ну, чтобы не сговорились. да, не заговорили, да, может, не облучались мы, может, еще что-то. Больше такого не общались, а потом она принесла газеты, это она, конечно, потом мне стало как-то так. Ну, естественно, узнали своих. Да, узнал, потом как-то чувств, думаю, может, и моя скоро идет. Ну, так как-то что-то мысли шли, ну, кормили нас тогда гречка, выдавали, языки эти яловичи, конечно, ну, уже, ну, Когда одно и то же постоянно. да, вот и каждый день это. Потом Ну, считалось же, что гречка выводит. гречкой вводит, язык как-то так, глубин поднимая. Вот, приходило телевидение, пришла сестра, вот тут вам еще укол надо. Лежишь, не поднимался, лежал, вот, она мне дала укол, говорит, ну как, можешь, через пару минут можешь подняться? Говорю, да нет, да поднимаюсь. Я поднялся. О, говорю, как хорошо мне. Зашло телевидение, поснимали, там что-то, конверт дали, еще что-то, и все. Извините, ну, дошла эта информация, начали волосы выпадать, всех начали стричь. Потом дошло до них, что я последняя палата, 1941 палата, треба что-то с волосами оставить, с усами. Мне когда усы и начали отпадать, я посмотрел, так взял, но они так и отпадали. Я, конечно, заплакал. Для меня бы это была гордость. Говоришь, и... Да, мне это гордость, добро, это гордость была. Усы, вот. Вони прийшли, ну, минут 15 поспілкувався з ними. Ну, так, медсестра, ну, давай до мене подойди. Я так що 2-3 шага зробив. Вона мене раз під руки і на кровать положила. А что за конверт они вам дали? Ну, не, там денег что-то было такое. Ну, честно, не помню, Саш, ну, что-то было такое там. Помню, захотел малосольник огурчиков. Хорошо, такая была раздатчица. Бабулька, ей лет где-то, может, под 65 было. Вот. А если они быстро проверяли, что она заносит. Две ты купишь. Вот. Я говорю, бабулька, хорошо, малосольник, май, июнь, здравствуйте, малосольник огурчик. Какие хочется, я говорю, принесите мне огурчиков. Она мне, честно, принесла. Принесла так вот тут вот, за пазухой. Накрыто было, говорит, так нагнулась. Я так руку раз, тут кулечку такую, типа, бумажу взял и так. И смотрю, что врач не заметила. Раз так положил. Партизаны. Шпионы. Шпионы были, сами такие. Что не сделаешь ради огурчиков? Раньше, да, уже раз так положил, врачиха ушла, не заметила, я себе так. Удовольствие, как вроде новая жизнь родилась. Попробовал. Она такие маленькие, таких вот, 3 штучки мама принесла, думаю, что. Вот. А потом у нас трошки температура начала у нас, гемоглобин падать. Ну, потом как-то так врач говорит, пришел врач. Вот, говорит, ну, если 3 дня температура не упадет, то будем тебе подкалывать, ну, сбивать. Пока хай твой организм Сам борется. сам работает, гемоглобин, все. Когда приходит, вроде ваш организм заработал.
ну, как-то так немножко легче и стало. Ну да. Вот. Потом у нас уже потом не шум, уже ребята похоронили, уже нас уже трошки все вышли мы на улицу, медсестра проводила, нас обзывали допитные кролики. Вот запомни, шли там то такая-то пара, вот лысые, ты в робе полосатой. Чего полосатой? Ну, там Другой не нашлось. ну, там она так или так, помню так. У нее допитные кролики пошли. Она 1,50 м нас проводила и в палату. Ну, хождение такое Типа было. прогулок. Что? Типа прогулок дневных. Да, там вот дневном-то провела, там 50 метров, больше не разрешали, на раз, потом до лифта и в палату ложились и дышали. Вот. Приехал брат с женой, посадили, так как нас вам вот так КГБисты сидят. То есть не оставляли одних. Не, говорю, вам ровно на свидание 15 минут. Угу. Все, брат, там обниматься, то же. Ваше время. То есть они так и сидели все время? Да, ваше время было раньше обниматься. А, то есть Не никаких было, контактов. Никаких контактов не было. Ну, прошло минут, 15 минут, говорит, все. Ну, а брат говорит, нам там в Киеве дают вино, водку. А вы что, привезли? Да, привез вина. 4 бутылки. А ну, показывай. А это черные, помню, дипломаты были, черные. Брат выкладывает на стол. Оце от що є йому? Он посмотрел, не, мы 3 бутылки забираем. Потом один, не, мы 4 забираем. И эти дипломат забрали с собой. А брату это в Киеве в клинике давали, да? Он там лежал? Да, они там в Киеве, там их отпускали, их вроде свободный доступ. Ну, Более и, свободный режим. Да, да, свободный режим. А он уже приехал, уже с женой уже приехали посмотреть. Вот так. Все, время прошло, говорит. Мы вино забираем. Ну, нам, Ну, оно, Петров- нам оно нужнее. Типа, Да, Петрович опустился. Ну, да что ты сделаешь? все, их на двери вышли, шелк, закрыли и себе лежишь. Считал плитку, паркет считал. Сижу и читаю, сижу, а плитка. Чтобы не забыть никаких книги, газеты старые, мартовские, февральские какие-то привносили, ще какие-то книги, но читать не хотелось, але ж якісь новості, що робиться в Прип'яті, або що, ніхто, я не знав, що веселення було, нічого. О, там Ну, естественно, не знали, где свои. Да, я не знал, где мама с папой, брат уже приехал, там переселили в деревню их другую, Макаровский район. Вот. Так и семья ж неизвестно. Да, и семья уже была, брата тоже там детей переселили, винуши, толком житла не было, не давали ще. Квартиру получил я только аж 31 декабря, кстати. Под Новый год. Под Новый год, да. Все пополучали, а я сижу, не знаю, куда деваться. Ты тоже, естественно, когда вернулись. Да, уже с Москвы вернулся тоже. И как долго вы в Москве там были? Ну, где-то я вернулся в августе вроде. Еще лежал в Подмосковье. Там наш То есть из 6-й клиники Лунёвый. перевели его Да, Лунёва для оздоровительного цього, уже восстановление. для восстановления там лежал. Так же строго было или уже посвободнее все-таки? Ну, как-то так было. Свобода, але никуда не пускали, одежды такой нам не было. Гражданским там подавали рубашки, галстуки, а нам, пожарникам, привезли сапоги и рубаху военные ходить. А там привезли рубаху, у меня эту рубаху можно 2 раза мне обмотать. Сапоги привезли какие-то 44-й яловые еще. Не хромые, а яловые. О, потом уже знаешь, вы что их издеваете? Так привезли там костюм, вот, кроссовки. Вот. Потом уже так ходили. Ну, привезли там, помню, грузины вино. Вот, поставили возле столовой. Дежурный врач. Идем, полстаканчика, раз, выпили и шли. Ну, там как-то один у нас 2 стакана умудрился и упал. После бочки слабость такая. Ну, организм еще. Врач сказал полстакана. Значит, Значит, полстакана. Вот. Ну, вот так мы выживали, а так мы. Потом работал Так вы в августе вернулись-то куда? в Киев.
Все, туда уже не пускали. А жили тогда, если квартиру только в декабре получили? Жил я, работал в пожарной части в Обухове. Там было общежитие по пожарной части. То Вот. есть в общаге жили? Да, потом перевели меня в Киев, потом в Киеве жил тоже пожарное управление пожарных охраны, где музей сейчас, если были музеи, Да, да. там была наша Там пожарная часть была, да. да, пожарная часть, и вверх было там учебный корпус, и было общежитие такое, ну, вот там время. Потом уже уехали, пришел вызов, уехал обратно на Москву на лечение, месяц, 24 дня, а потом же жена позвонила, говорит, ты квартиру получил. Я говорю, как получил? Да, получили. Твоя мечта сбылась. Я говорю, как? Возле кинотеатра «Кадр». А ты даже в кинотеатр попасть? Пойти. А я как-то ехали тогда, тут квартиру в Киеве получил, возле кинотеатра «Кадр». Ну, кинотеатр, чтобы кино ходить тогда. Ну, жена сказала, а вот твое желание исполнилось. Ну, приехал, обставили, помогли, конечно, пожарная часть помогла. Закупили мебель и так обживали. Ничего с Припяти. Жена тогда поехала, ничего с комнаты не брала. Там что-то взяла и на КП проверяли, то говорить, узнали, кто я, что-то, все, выкинули. Она только забрала документы, паспорт, все что-то такое. А чего выкинули? Потому что грязное или, Да, ну, или потому что пожарное? потому что пожарно сказали. Да. А где, кстати, жена у вас работала? Она работала тогда в садике воспитателем. В Припяти. Вот, работала. То есть, пока вы лежали в 6-й клинике... Она была в Мироновке. В Припяти курировали, ей не пустили, была она в Мироновке у родителей. А потом уже, когда квартиру, то мы уже переехали уже сюда. Я уже начал работать в управлении пожарной охраны, поступил в академию пожарной, в высшую школу. Потом закончил, потом пошел работать в милицию. Так вы сейчас в милиции работаете? Работал до 05 года. Ага. Уже был возраст. И тогда сказали, большая пенсия будет у вас. Посчитали. В 05 году у меня была пенсия 5000. Тогда что ж. Ну да. Ну и ушел я, все спокойно. Но с лучевиков, кто работал, это я один. И был начальник милиции Кучеренко. Вот. Василий... Были у него, да. Да, Василий Андреевич. Потом Петя Шеврей, тоже лучше, тоже работал. Вот. Можно было пойти на пенсию, можно было, але так подумав, поддерживал свой организм. Ну що ж, там тут ребята молодые. То есть не стали оформлять по инвалидности? Не. Там ребята 2-3 года поработали, начали оформлять, я думаю, лучше жить, вперед смотреть. Ну, я понял, да. То есть... Стимул. Вот, как только я оформлю себе инвалидность, я стану инвалидом. Да, все. Вот. Тогда оно становится по-другому життя. Да, Я же попробовал, був там, уволився з міліції, потім прийшов в ЖЕК, там документи здавати на групу, все. І там була моя замдиректором, вона как пристала на меня, а я работал, вы всегда там она приходила, техосмотры решали, помогал ей. Она говорит, Петя, приди, у нас зима, поработаешь главным инженером ЖЭК. Я говорю, я понятия не знаю. Научим, посмотришь. Научил. Ладно, пойду попробую. И пошел 15 год, 06 по 16, 10 год пошел. В коммунальной службе работал. Главным инженером коммунальной службы. Да, ЖЭКа, потом начальником ЖЭКа был, а потом главным инженером ЖХ. Вот. А потом керуюча компания был, сейчас создалась, был начальник аварийной службы всего Болонского района. Вот. А потом там команда другая приходит, всех своих людей набирают. То есть аварийную службу это как частная компания? Не, коммунальная. Коммунальная, да. Создала я службу, когда приехал глава района, сказал, у вас тут не аварийка, а гостиница. То, что мне ребята сделали, и стиральные машины были, холодильники,
микроволновые печки, кровати, как у армии, были засланы, подушки, наволочь, все я сделал как для человека. Ну, чтобы люди себя чувствовали именно людьми на работе. Да, а им сказали, они приехали чистить канализации, все. Ну, это мне не понравилось. Мгм. Потом пригласили в Дарницкое трамвайное депо работать. Ну, то работаю, живу. И кем вы там? Заступник директора загальних питань. Какая жизнь богатая. Слушай, и там, и там, и там. Да, вот там все. Вот мне кто-то что-то хочет рассказать, говорю, я тебе уже прошел. Пожарники приходят проверять. Я говорю, ребята, подожди. Сейчас Я вам сейчас все расскажу. расскажу. А смотрят на меня. Ой, елки-палки. Я говорю, ребята, ну извините. Ну, пишите предписание такое. Ну, я же понимаю, как это пишется, говорю. Коммунальный, вот там где-то то-то. Сейчас сядем, подумаем. Смотрят на меня. Так что у меня праздников. Профессиональных. Профессиональных, говорит, мама на календаре столько, так у тебя, говорит. Вот. Ну, так и живем пока на данный час. Родился внук, сказали, что детей не будет. Родилась дочь в 88 году. Нормально, там у меня, А до аварии у вас не было детей, да? не, ну, мы только сейчас. Мгм. Вот. Родилась В дочь. 88 году, да, дочь родилась? Мгм. Ну, родился внук, уже 6 років, ему нормально. Замечательно. Боец растет на дед. Я говорю, я деду, на дед похожа. Я на деда похож. Дед, ты карточку взял? Говорю, нет. А чего ты идешь со мной в магазин? Без карточки? Да, то карточка еду. Ну, понятно. Вот. Дед, пошли бабушке попросим карточку. Говорю, вот до бабушки идти. Я попрошу. Я говорю, ладно, пошли, нам так дадут. Так? Я говорю, так дадут. Заходишь в магазин, там уже так взяли. Им там что-то разнято. Я говорю, девчата, ну быстренько не раз, рассчитали. Что, дед? Я говорю, что дали нам? Я уже, все, спасибо, на здоровье. Вот такой, не любит він драться. Все таки на договорах. В садике все на договорах договариваются. Мгм. Там что-то мальчики и девочек обижают, он как-то так спілкуется с ними, договориться. Нельзя, давай дружно, давай так, как-то так. Мы садику там рассказали, что он так старается, Интересно. ну, договориться все. Вот. Я говорю, ну хорошо, побачим. Ну, говорю, ты хитрый. Дед, я ж правильно думаю. Ты денежку взял? Я говорю, да зачем денежки? Карточка. А я забил свою карточку. Представляешь, я тебе потом отдам. Уже 6 років, я уже понимаю, что треба карточку отдать. Я... Что он не просто так просит, Да. Ну, что он вернет. вернет, я отдам. Ну, хорошо, спасибо, говорю. Ну, так, посмеялись. Ну, расти на здоровье, сам думаю. У меня же такое детство-то не было. Нам с вами такого, кстати, не было. Чтоб... Вот. А как бы вы охарактеризовали или постарались высказать, что в вашей жизни поменялось или привнесло вот эти чернобыльские события? Можно в общих чертах. Доверие пожарной охране. Доверие к пожарной охране. Можно гордо подниматься, идти, как будут обзывать тебя, ты что? Ну, то идешь поднятой головой. Вот это, тогда было не престижно, а сейчас уже, я считаю, такое, вот это что. Не стыдно не где-то поговорить, с кем-то пообщаться, рассказать. У меня там соседи по дому живут, они не знают, что я из Чернобыля. А потом где-то книгу достали «Чернобыль. Трава гірка». И начал там сосед, читая, он подошел до своей жены, до своей, говорит, да смотри, да тут наш Чернобыль живет. Смотри, про него книга написана, а мы не знаем. Она, Иван, так ты 100 грамм с ним пьешь там на детскую площадь. Ну так. И ты что, не знаешь? Да, прожили 10 лет, тем больше такого узнали, что я из Чернобыля, кто я такой. А ну, по всей видимости, Ну, общались, я про себя не раз... Ну, вот.
Він так, ну пожарник, да пожарник, ах, мало що там. А то, что там был, да. Да, ніхто, нічого, я як-то И так. не просто там было, еще и Да. в самом пекле. Да. Это мне знакомо. У меня точно так же было. Я отработал на действующем третьем блоке с 88 по 94. И только спустя лет 10-15 начал, и не сам, а мне начали говорить: так ты ж с ним работал. Ты что? С кем? Ну вот, что, не помню? Да ёкарный бывай, он что там был? Ну, вот, То есть в процессе работы как-то и общения вне работы, вне станционного, ну, не возникало мысли поговорить или сказать: а я там был, а я же знаю, что это такое. ну, мне один раз ляжешь в больницу, да, там пойдешь анализ сдавать, спать, кровь вены, сядешь. Такое рассказываешь, Саш. Чудо, я сижу, думаю, я ж местный, что мне рассказывать? Я же был, да, там, знаю, инструктор работал, управление строительства. Я там сначала водителем работал, возил начальника Чернобыльского монтажного участка Токаренко. Вот, ну, знал стройку, все, потом. И такое рассказывают, такое уведомляют. Сидишь, думаю, прихожу до врача, говорю: а что такое? Я говорю: не посылайте меня. Если ходи, хай приходят, мне в палату берут. Кровь? Чего? Я говорю, не хочу там слушать эту всю брехню. Мне рассказали, если вы знаете, площадь Шевченко у нас есть. Мне так рассказали, что это такая остановка есть в Припяти. Я понимаю, есть в лесу. Ну, мне сказали, что там астроном через дорогу большой, там треба бежать, там трамваи ходят. В Припяти? Да. Я сижу, сам себе думаю, может, я уже. Потому что я ничего не помню. Да, вот там рассказывал, я там был, вот я на крыше, вот я всех пожежников знаю, они все поумирали. Я думаю, кого ты там знаешь? Я все ВПЧ-2 всех знаю. Ну ты, а кого там знаешь? Он называет их фамилию, что там нас не числились вони. Я ему говорю: а ты всех знаешь непосредственно, кто там работал? Да, знаю, я с ними дружил, водку пил. Я говорю: хоть скажи, с кем я буду там, ну, так уже прикинулся себе, как говорят, ну, что я, ну, расскажи, что там, я не был, говорю. Раз попал в больницу, лежу, тут на Чернобыльская больница есть на Жукова, вот. Я там работал раз в милиции. И что-то мне подарили на день рождения гиру. Або 6 килограмм. Ну, привет, поздравлю, все там. Ну. Я себе утром стою, так себе. Ну, положили мужика мне, рада, что там койка. А ты как попал? Да пошел до заведующего, 100 баксов дал, говорю. И попал сюда. Раз, и он сник. Когда прибегает заведующий, матом на меня: что ты, кому ты 100 баксов давал? Я говорю: да я же, ну, шутя, лежу. Он, говорит, заходит, такий бугай лежит. Гиру таскать, какой там Чернобыль, вы берете. За вас ложиться не можно попасть, такой он. А ты вытащи. А в какой ты палате? Ну, сказал, 41-я палата. Я сразу любил 41-ю палату. Как-то в Москве начался я. О, такой Чернобыль. Да какой Чернобыль, попачек, он гиру таскает. Какой он Чернобылец? Ну, он потом, Слишком здоровый для этого. Ага. Потом он узнал, кто я, на другой день выписался. Где-то в другой день я перевелся. О, я так спокойно приходил. Кому ты давал гроши? Я говорю: да ничего никому не давал. Говорю, пошутил, ну пришел, тут что-то вопросы начал задавать, мне выкидывал. Я говорю: я же не буду ему рассказывать, где я был и что я. ну что я буду? Я говорю: вы знаете, я же молчаливый. Я выслушаю информацию, а потом уже могу сказать, могу не рассказать. Говорю. Або сказать: не брешите, пожалуйста. О, ну вот так. Такие случаи были. А вот я сейчас вспомнил, говорили, что, вернее, нет, я так скажу, спрошу, никого из своих дежурить до утра на крыше не оставляли? Нет. То есть вот как в 6 утра Ушли. или около 6, по-моему, говорили, да? Ну, я в 6 часов, да, ребята там скоро позабирали, то ушли, то я где-то в 6 часов меня пришли, только я остался один.
Ну, приехал лейтенант Давиденко и лейтенант Дочко поменяли. А потом сказали, всем отбой. То есть они тоже не оставались? Не. Что после меня там, Мгм. никакой информации не могу сказать. Потому что я брехать не буду. Как оно есть, так и А есть. вообще, нет, это совпадает, это мне из турбинистов рассказывал, что как раз вот в районе 6 утра, возможно, кто-то из ваших, или вы как раз по штатной лестнице спускались и уходили. Ну, там же окна с вокзала, с южной стороны. Ну, то есть они видели, что уходили люди. Ну, те, которые где Правик и Копенок, они по лестнице спускались сюда, они на с северной стороны. да. На южной где-то, ну, может, кто-то после нас разведку робили. Может, там на другой день, может, днем кто делал разведку, ну, видели. А так мы уже 5 утра, уже было видно прекрасно, уже ж часы наши не переводили, было нормально, видно все. Вот. Не скажу, не буду, как говорить, дальше заходить. Добре. Спасибо. Пожалуйста. Что, Бог какие-то вопросы здоровья. задавать? Ну, поедем 100 грамм выпьем за рулем, да и все. Я шутя, пошутил. Так, это можно вопросы задавать, пока ще ми живі, здоров'я. Лечимося, але закривають Чорнобильські больниці. Лечиться негде. Вот это вот треба вопрос все підіймати. А, кстати, как вы относились, и у вас же первая категория, Да. это как-то помогает? Вот эти льготы, которые... Ні, що ти не пользуєш. Там що-то за квартиру, М. що-то так. Раніше А було і- много льготів там. Именно вот по Я не почувствовал. лечению, по... По лечению как идешь своим кульком, Мгм. вот, то лечить. Ну, что врачи могут. Конечно, я благодарен нашим врачам, которые пришли нас и лечат. И как часто вы на, как это я называю, профилактику ложитесь? Ну, вот, 2 года не был. Потому что, ну, да, уже вирус, коронавирус был, да, Ну, в год. 14 год. Вот, Вот. с марта 20-го. Вот я лежал 20-го где-то в апреле, не, в феврале лежал. Мгм. И с тех пор вот до 23 февраля. 23 февраля лег я в Чернобыльску на Святошино, на проспект Победы. То есть примерно раз в год вы Ну, ложитесь? не хватает. Не хватает, почаще надо. Да, как-то треба, ну так с ребятами разговариваешь, ну, хоть 2 раза в год для поддержания организма. В связи, что такое лекарство, то не хватает, то желательно. Ну, и, конечно, уже хронических заболеваний очень много. По-разному как-то отдает. Але я хочу поклониться нашим врачам, которые нас, они борются с нами, не боятся своей жизни. Они тоже, может, получают. Да, я им пожелаю крепкого здоровья, счастья. Ну, и, как говорят, хорошие им зарплаты. Наши медики прошли все. Начальник караула ВПЧ-2. У нас там було 3 караула. Перший, другий, третій. Как Первый, вы? другой, Третій, да. Первый это был на станции, я так понимаю, да? Це перший я був караул, другий був Дацько, а третій Правик.